Мы заступили на позицию и пока тихо, пока погода позволяет, пока э, есть возможность, то надо копать. Сначала нас оповещают о том, что вот сегодня будет смена в такое-то время, пока мы еще на хате. И то есть, поскольку мы понимаем, что сегодня смена, мы начинаем уже проводить подготовку. В определенное время назначено. С нами приезжают, мы грузимся и едем на штаб. На штабе, в принципе, если какая-то новая позиция или какая-то задача есть, то, конечно, нам мы идем в штаб, нам там показывают крапиву, то есть карту там рассказывают, что как. Если же нет, то есть как мы заступаем плюс-минус на одни и те же позиции. То есть у нас есть посадка, да, и за все время я там уже стал везде местный. То есть никакой информации нам, в принципе, знать не надо. Мы и так все знаем, что там. Приезжаем на одной технике, уезжаем на сами позиции на другой технике, либо на гусеницы бронированные, либо на колесах. Загрузили в саму технику, провизию всю, инструменты, все, что нужно. Выгрузка, тоже ничего сверхъестественного, все бегом-бегом, крипов стоит на всю посадку. Мы выгружаемся, ребята, которых мы меняем, они загружаются. Все, выгрузились. Выгрузились, зашли на позиции. Бывает тут мы выйдем, тишина, бывает выходим, и там кого-то за 300, кого-то там еще что-то начинаются, скиды начинаются, какие-то движения, там э, техника вражеская поддержала близко, там якобы какие-то штурмы планируются и так дальше. И они начинают лазить везде. РПГ одноразки. там есть самые простые противопехотные небольшие, кто туда стрелял. С РПГ, да тоже стрелял много раз такие что что на учениях что в бою а в бою особенно интересно я хожу часто я там как местный и не то что проводник но просто ту же информацию какую-то передать могу пойти либо же пойти за провизией за, там, за бензином за водой за едой ребята в основном не ходят Просто есть еще такая штука, что у нас стоит посадка, и возле посадки техника наша катается. То есть приезжают, нас забирают, и через день. Мы можем проходить по над посадкой, и мы смотрели постоянно в поле, чтобы там ничего не валялось. Потому что они могут что-то скинуть, потом мы будем ехать на технике, на этой херне подорвемся. И так же само мы ходим, допустим, у нас будет смена ночью, там нам надо будет выйти и пройти по темноте, а мы же не знаем, что у нас под ногами валяется. Тоже одна из больших причин, почему часто я хожу с товарищем с другой позиции, соседней, потому что вот надо проверять, чтобы ничего не валялось. Чтобы техника могла безопасно передвигаться именно, насколько это возможно. Мой прошлый вот выход с позиций, мы оставили нашим сменщикам записку, где мы планируем там выкопать под, под пулемет. Но как раз после этого, вот, как раз прилетел дрон, и пивишка упала прямо к нам под блиндаж и скинула мину. Не, помка он валяется возле нее. ПМ-12 или как она называется? Ну, короче, мы ее называем помка. Прикол в том, что она раскидывает такие лопасти, приземляется и раскидывает нитки. Хватает там, сколько там, 200 грамм того веса, чтобы она сработала. Вот это я тогда увидел возле той в Мы уже собирались туда руками лезть. Вижу, валяется. И тоже решили ее расстреливать. Стреляли, стреляли, она по итогу закатилась за кусты, как раз в том месте, где мы хотели строить КСП. Ну, уже думаем, ну, уже сейчас темнеет, что-то. Дроны что-то разлетались. Наверное, уже трогать ее не будем. То, пацаны, приедут, и разберутся, если что. Если долго сидишь, то, конечно, ты рад. А так, в принципе, ну. Ты привыкаешь, это потом, как первые разы, да, это классно, это весело. О, класс, я живой, там я домой еду. У -у -у, отмоюсь наконец-то. А потом привыкаешь, это как ездить либо в командировку, либо как на работу уже. Бывают форс-мажоры какие-то, да, там можно на что-то наехать. Часто гусеница может разуться. Ко всему привыкаешь в принципе через время смотришь назад уже прошло полгода думаешь вот так вот чуть-чуть отдохнули можно уже обратно ехать со свежей головой ну, бывает да такое что едешь уже клемму срывает и хочется сдаться а потом знаешь, мы не сдаемся